Моя школа жизни — это школа-тюрьма. Я нарисую фанат у тебя на деке Макури. Кавайка, приходи ко мне на кухню, выпьем, покурим. И снова выпьем, покурим, чтобы не киснуть, не думать о том, что жизнь это скучно, жизнь это скучно. Напиши про нас фанбук, ведь наш огонь на носу. Я в очках Минган и Кун, люби, как я люблю. Нихао!